Всем привет, с вами Экселен Эксельчик. И сегодня я покажу, как я играю в эту игру. Пираты Карибского моря. Лего. У нас уже много есть. У нас был Лего Бэтмен, Лего Марио Супер Хиро. Ну все происходит. Вот тут на 2 я не могу играть, потому что я снимаю. Я могу так, короче, вот смотрите. Побегать. Вот это вот я, а это вот там он. И я хочу сегодня вам кое-что показать, как сделать ночь в этой игре. Смотрите, как сделать ночь. Кто не знает. Мы берем компас, находим вот эту вот штуковину, рычаг, берем его, идем на стрелку, у кого не будет такой стрелки, потому что у моего друга такое было. Мы вставляем и поднимаем вот это. Здесь уже нужна Елизавета, вроде бы ее так зовут, надо посмотреть потом. Крутим рычаг. И сейчас будет И, ночь. кстати, не забудьте, нажимайте, пока вот эта вот штука. Вот видите, какой красивый может? Просто я не знаю. Это реально очень красиво. Я не могу. Как так? И вот все, ночь. Просто это... Просто покрутите рычаг, и все. Можно стать генералом, можно взять факел. О, ну я сдох. Я не буду пока что играть. Ну, мы походим в ночной город. И у нас уже тут стрелки высветились, куда можно этот огонь запихнуть. Кстати, ребят, мы фанаты Кьюайта. Кьюайт, если ты это смотришь, то мы тебя обожаем. Мы даже Поставь, обожаем, мы обожаем Лего. Вот видите, это все Лего. Вот как мы, короче, мы сочетаем Лего. Ну, короче, мы фанаты Лего, играем только в игры Лего. Ну, может, мы будем смотреть GTA 3, Майнкрафт. Все такое. Да. Ну, И Кьюайт, если ты можешь, то, пожалуйста, подпишись на канал, поставь лайк. Мы будем очень-очень рады этому. Да, мы будем рады. Очень. Ну, а мы продолжим. Если что, вот это вот играет Эксильчик. Вот, да, подожди, где? Ха. Вот и я. Вот, короче, это Эксильчик. А это я не могу играть, потому что я снимаю. Вот, Эксильчик. Ну, тут вот можно бомбу взорвать. Давайте я взорву, чтобы вы видели, как это происходит. Ой, ты сейчас сдохнешь. Нет, это бомба безопасная. Просто будет небольшое землетрясение и небольшой взрыв. Как-то вот так. Вода упал. Я боюсь, Ты, короче, там застрял. Нет, так как я читер по этой игре, я никогда не застряю. Сейчас кто-нибудь возьмет. Акробат. Ах ты ж! Читерство — это божественно. Ладно, поиграем за Джека Воробья. Кстати, напишите в комментариях, хотите ли вы показать всех персонажей на вот эту вот игру. Ну, не всех, половину, которая у нас есть. И Спиратить, смотрите, кстати, не получится. Это не онлайн-игра. ребят, если вы хотите, чтобы мы показали всех персонажей в Lego Mario Super Heroes, пишите в комментариях, ставьте лайки на это видео, подписывайтесь на канал, а то ничего вот такого не будет. Да. У нас просто в Lego Mario Super Heroes все есть. Все машины, все вертолеты, все есть. Да, мы не удержались и скачали пиратку. Да. Мы просто Lego Mario Super Heroes все прошли. И эту игру мы тоже все прошли. Так что извините то, что мы не снимали миссии. Просто некогда было. Сейчас Да. у нас уже... Мы забыли. У нас уже давно лето наступило. Мы, наверное, сейчас пойдем гулять, я не знаю. У нас тепло так-то. Ну, может, мы не пойдем. Потому что снимаем. Ну, возьмем, как там его? Рэншити. Это очень-очень смешной персонаж. У него есть меч. Это Эксильчик.
И он может бросаться своим глазом. И он, Это что, кстати, проклятый, да? Да, он проклятый, только на Луне. Вот видишь, Луна. Эй, пацан, ты чё? Крокодил. Его крокодил, там крокодил заедает. Потому что крокодилы меня здесь не очень любят. Особенно этот пацан, которого я сейчас в море скину. Ребят, когда мы найдем подставку для нашего планшета, то мы будем снимать, как мы оба играем, потому что, ну, как бы, смотрите, я вот тут вот буду играть и снимать одной рукой, я ведь еще прыгать там и все такое. Я так немного. Ну, знаете. Ой. Ну, короче, вот это... Ой, мне свинья бьет. Свинья — это тут главный предатель. Вот это псильчик. Это выжирно. У нее есть вечный свет! Ладно, ребят, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока!